Ну, Спасибо. Значит, у нас пластинчатого типа. Пластинчатого типа. Что это значит? Это значит, что с одной стороны пластины проходят греющая вода с трещинской дресс, с другой стороны пластины, через пластину нагревается вода, контур, который проходит нашу Горячая вода эти пластины, вода. Никакого электричества там нету, Mm -hmm. <соединяющие> У из горячего вон, крана сейчас идет холодная вода, вода. Если, нам если ее отключили, плечи, на протяжении всего дня, и просто не греет, вот и греет, зашли в, в за тупик, да. просто получилось, что дверь не пройдет. Отключили теплоноситель, они не воду, вот это вот, эту воду горячую теплоноситель отключили, мы ничем угреть не можем. Эту воду а надо а А почему у нас не Пусть человек убедит, они закончатся никогда. не может это нет, давайте все понятно. Нам не отключили, о чем А Кто должен делать Ну, а слушай. Когда мы пришли на собрание, то надо и все проголосовали соблюдать повестку дня. А такие технические вопросы, я не знаю, если никого то интересует, нет. Все. Значит, сразу я скажу, я был до увольнения значит, начальником 6 района тепловых сетей, тепловых. То есть это Троищина, Лесной и Воскресенка. Так что все расчеты, там, когда приходили бумаги по начислениям, по тарифам, это все понятно. Значит, э, правильно показали, в доме, э, вернее, на бойлере есть два бойлера. Это и для горячего водоснабжения. Бойлер – это теплообменник. С одной стороны, или трубы, или пластины идет теплосетевая вода, СТЭЦ-6. Горячая вода с другой стороны пластин или внутри труб идет, циркулирует холодная вода питьевого качества. Значит, теплоотдача идет через трубы, и после значит, отопительной более... Горячая, подогретая вода, теплосетевая уже, сетевая, она идет на отопление дома, а с бойлера горячего водоснабжения, подогретая вода, она должна быть до температуры 55 градусов, она идет через кран горячей воды к нам в квартиру. Кроме того, вы знаете, стоят полотенца-сушители, значит, вода идет, поднимается на самый верх, и сверху она опускается вниз и обратно поступает через циркуляционную трубу обратно в этот же самый бойлер на догрев. То есть часть воды мы используем, часть воды просто циркулирует. Делается это для чего? Для того, что если не будет водоразбора, то и не будет циркуляционной трубы, а так бывает и было, когда было воровое Тогда вода просто в трубе остывает, и тем, кто хочет использовать горячую воду, то ли помыть, то ли помыть посуду, надо сливать большое количество воды, пока не дойдет из бойлера горячая вода. Понятно или непонятно? Понятно. Да, спасибо, да. да. А, сейчас понятно. А, что происходит сейчас? А, объясню, а, сейчас, вирус. Вирус. А, сейчас, насколько я знаю всю ситуацию, значит, с началом испытаний, проведения испытаний на плотность по зоне Т6, значит, теплоноситель, как и по всему городу, отключали подачу теплоносителя. То есть Т6 прекращает подачу сетевой воды. На две недели. Я сказал, на испытания. Испытания проводились в июле. Испытания проводились в июле, проводились в июле месяце. У нас еще проводились вот здесь ремонт теплотрассы. Значит, Теплоноситель отключили, всем отключили, скажем, ну, все, все весном, утро, и воскресенье, и сном, и одного Нет, это понятно. Правда, не не значит, не не на три недели отключили теплоноситель. Да, Затем, РТС-6, да, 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 который, значит, собирает деньги, включили пода... подачу теплоносителя, только тем потребителям, у кого на ЖСК, ЖБК, ОСББ и т.д. и т.п. У кого не было долги. У всех, у кого были долги, там от тысячи гривен и более, я еще а видел, по десятки сказать, тысяч, да, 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 да. и не включили. Это, во-первых, это в соответствии с договором, на подачу, теплосе... на подачу сетевой воды для отопления горячего водоснабжения. И это указивка городских властей так что это все в рамках закона для того, чтобы включить надо два варианта либо погасить долг или долги по одобрению или дать письмо подготовить письмо о реструктуризации а реструктуризация значит признание долга да вот эти бойлеры работают вот из чего? которая подогревает и Простила, за счет чего греется. Потому что женщины задавали вопрос. За счет а чего, чего греется Нет, нет. Я же вам сказал, я вам сказал, это труба в трубе. Да, я понимаю. Значит, в одной трубе, в, геометр, в меньшей трубе идет холодная вода,

И Кибенер, да, вот правильно, Венера, правильно? А понимаю, чай, да. Да. То есть да. на данном случае стороны договора да, не мы, конечно. все влажники, а, а ОСБД, направляющие. Это не значит, что реструктуризация да, ложится на нас. Вот да, что люди. Реструктуризация, как я понимаю, это будет просто частями погашения долгов перед Киев <говор> есть расскажите нам, пожалуйста, договор, Ой, я договор, есть договор. договор Скажем, Киев и председатель правления ОСББ, который является юридическим лицом с подписью печатью и главный бухгалтер. Дайте, нет у нас, распечатки дайте. Все, нету, значит, председатель. У кого есть печать и право подписи в банке, Слово заключение. Значит, значит есть долг. Послушайте, есть долг, образовался долг. Да. Значит, тот же председатель составляет письмо на Киеве, Вернее, сначала идет договаривается, на какой срок можно реструктуризировать на полгода, на год, на три, на пять лет. Или только на отопительный сезон. Договорился, потом председатель ОСББ, все, или там по другому должность, приходит сюда, собирает коллектив и говорит, значит, я договорился, или я договорилась, реструктурирую, у нас долг там 100 тысяч, мы можем погасить его, собрав долги и все, за пять лет. И договорился с Киевом, на 5 лет. До, кто по до. Дом. Откуда? А откуда он, Это просто, Скажите, откуда он Это его суть. Не не вошел. Не вошел. Не, Мы же еще не дошли. Не дошли это то, что вы перед этим говорили, на повестку дня они студенты. Это должен быть финансовый отчет. Чтобы вы видели дебет и кредит. На сегодня, ну не на сегодняшний день, или на сегодняшний день, или на, первое, на конец года. То есть, чтобы мы знали, денег собрали с людей столько-то, за горячую воду, за тепло, за электроэнергию, соответственно. Должны столько-то и посмотреть. Разница в чем? Есть разница или нет? Правильно. Плюсовая разница или минусовая? Если минусовая, значит кто-то что-то украл, наверное. А вот Если для этого минусовая, надо значит, есть, есть деньги, но их надо взять с должников. Вот это потом нет. надо определить, чтобы решать, что решать Сразу же закрыть нет. этот вопрос, я да. еще да. Сейчас, да. сразу. сразу закрыть этот вопрос вот теплу по нашему. Тіплову енергію, яку ми використовували в 2015-2016 році. Вислухайте, будь ласка, коли нам 31 травня відключили гарячу воду за боргів, у нас був 24, 24. 23 році. Тіха, тиха, тихо. Карп у нас був 310.

Значить, борг становить 310 тисяч на сьогодні, борг становить у нас 70 тисяч 68 вісім А ви ви, що чого зачекайте? Ви? Якщо ми візьмемо довідку про заборгованість наших мешканців, вона становить на сьогодні, на, не на сьогодні можу помилятися, може хто схватив шість тисяч. Щоб ви розуміли, той борг, який у нас є за тепло. Він не піде в сплату іншим мешканцям, він піде від тих, хто сплатить заборгованість 67 тисяч, щоб ви це розуміли. Не піде він. І ще раз кажу: якщо брати нам реструктуризацію, це не для того, щоб перекинути ці борги і розпреділити між всіми нами. А для чого? Нам повинні, Ми повинні сплатити і взяти всі, сплатити, хто Ні. тут в списку від 300, від 150 гривень до 300, до півтори. І самі великі боржники в нас три залишилися. Це 8 тисяч. 14, 14 і 20. Кладіва. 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 Ну, далі буде, Ви слухайте, далі буде, далі. далі. кінця збори провести. Це питання, що ви зразу розуміли, борг не розкидається ні на кого. Він сидить отут в боргах наших, не ваших, а тих, хто не сплатив. Ольга Павловна, я, я прослушала суму борга на 31 мая, ще раз озвучить, будь ласка. будь ласка, Я можу помилятися в 1600 гривень. Будь ласка. 310 тисяч у нас доведено на 420 Перед тим, як, от, нам відключили, і заводу. Це заводу 310. Це за теплову енергію, яка нам гріла. теплом будинку, <связь> батареї, горячая вон, вода. Давайте дальше. Давайте дальше. У нас ми ж не зробимо. Ви не зробимо. Ви ж не зробимо. Ви ж не зробимо. не заплатили Ви триста да, не зробимо. будь ласка, не зробимо. Ви ж что зробимо. 68 на сейчас. Вы это видели? Так Нам спит еще да, предоставят. Хорошо, это вообще. за тепло или в том числе квартиру, ладно или холодное ладно? Все а вы сами себе все верите? Все поставили да. на счете. Дайте послушать. Продолжай, продолжай. Давайте, Давайте так. Почему Чего вы сюда пришли? Я, Я хочу обратить ваше, ваше внимание, что вот нет этого проводника, который мы заберем, что мы сейчас